Ого, я точно заболела! Вы можете заразиться от этой болезни. Вот, другое дело, теперь можно играть. Ой, какая походка на улице, дождик идет. По лужам можно попрыгать. Но сейчас я не поиграю. Пикник не сделаю. Мам! Чего? Кажется, я заболела. С чего ты это взяла? Ну, я кашляю. Амель, если ты там 2 раза кашлянула, это не означает, что ты заболела. Что, правда? Ну, конечно, так что можешь идти и дальше играть. Ну, ладно. Ну что, крольки, пойдем сейчас на прогулку. Так, сейчас будем делать хорот. Мама сказала, что 2 раза кашлянуть это не страшно. Это что, 3 раза получается? Наверное, я точно заболела. Нужно почитать в интернете, какая у меня болезнь. Так, планшет, я 3 раза покашляла. Что это болезнь? Так, нашла. Что тут написано? Ага, вот что. Ого, я точно заболела. Вы можете заразиться от этой болезни. Так, крольки, пошлите все вместе руки мыть. Пошли. Все. Нужно хорошо помыть, чтобы бактерий не было на лапках моих. Таких вот. И вам, кролики, сейчас помою. Только домою вот. Что тут дальше про эту болячку написано? Это еще страшнее. Мам, у меня беда. Что случилось? Я точно заболела. Я только что все в интернете прочитала. И что там пишут? Я и кашляю, и чихаю. Ну это, наверное, просто простудилась. Нет, я прочитала, что это страшная болезнь. Да какая еще страшная болезнь? Это просто простуда. Попьешь чаек с малинкой, полежишь в постельный режим, и все пройдет. Что, правда? Ну, конечно, теплого молочка с медом, как ты любишь. О, теплое молочко я люблю. Ну, пойдем, я тебе погрею молочка с медом. Да, буду запивать мед молочко. Да. Не переживай, попьешь теплого молочка, и все пройдет. Ладно, я жду. А что тут еще написано? Так, нужно помыть еще раз руки. Так, ой, какая тепленькая водичка пошла. Так, Амелька, вот твое молочко, тепленькое, чтоб горлышко не болело. Спасибо. И что, я больше кашлять не буду? А медик? А медик я уже добавила в молочко. Если будешь пить молочко с медом и чай с малиной, то кашлять больше не будешь. Ладно, буду пить молочко. Если что, я буду в своей комнате, ладно? Опять кашель? Я же молоко выпила. Нужно почитать, что пишет еще в интернете. Тут написано, поднимется температура, нужно делать уколы. А вот это страшно. Я знаю, что нужно делать. Так, я точно инфекцию не подцеплю. Нужно еще темненько одеться, чтобы еще не заразиться. Теперь можно играть. Я вспомнила, вы были, когда я кашляла. Значит, вы тоже заразные. Подождите, крольчата. О, другое дело, теперь можно играть. Ну все, давайте играть. Ой, что-то пить захотелось. Пойду водички налью стаканчик. Так. Какая холодная! Нужно чапненькую пить. Опять руки придется мыть. Ну все, можешь теперь поиграть спокойно. Кролики виноград
это у тебя? Так что, бахила и маска. А зачем это тебе? Чтобы еще раз не заболеть. А то если кашля, а потом чихала, кашля. Амель, ну кашель это ведь не так страшно. Ты это почитала, что уколы будут делать? Ну, уколы это когда уже совсем все серьезно. А если покашляла, то можно просто выпить сироп от кашля. Сладенький. Что, сироп и все? Ну да, специальный сироп от кашля. А я тут ходила, руки мыла 5 раз, то и 10, еще в бахилах ходила. А вот и маску, я не могла в ней дышать вообще. Ну, руки мыть тоже нужно. Всегда перед едой. Поняла? Да, мам, давай же неси свои сироп от кашля. Хочется поскорее быть здоровой и лежать, играть. Ставьте лайки и подписывайтесь на наши каналы. Чтобы не пропустить новое видео, жмите на колокольчик. Лайк, лайк, лайк. Лайк, лайк, лайк.